в рамках и фразе шопоголизм – это уже синдром, это уже ненормально. Что такое шопоголизм? Стремление покупать. Так или иначе, мы все потребители. Явление, которое появилось именно в нашу эпоху потребления, когда что-то, какие-то радости, какие-то приятные эмоции, которые мы не умеем, либо не научились, либо не можем испытывать каким-то другим здравым путем, мы компенсируем тем, что мы это и берем и покупаем. Мы говорим о шопоголизме и можем говорить, когда уже та или иная личность, когда тратит, допустим, больше, чем может себе позволить. Как не выйти из рамки, было бы хорошо немножечко отталкиваться от своих финансовых возможностей. Второй вопрос в том, что насколько эта вещь действительно вам нужна и радует вас после того, как вы никогда вы совершили платежную транзакцию, а когда вы ее принесли домой. Потому что это своего рода тоже наркотик. Мы купили, получили экстаз, а потом, получается, эта вещь вам не нужна. Это разговор о тех вещах, которые вываливаются из шкафа, но не носятся. Это неспособность получать радость жизни каким-то для себя настоящим, истинным, нужным способом, и кажется, что можно пойти это купить. Корни, да, из детства. Вы помните плачущего ребенка, которого, чтобы он не плакал, и мы когда не знаем, чем ему на самом деле помочь, или нам надо от него, давайте честно, быстро избавиться от его негативных, тяжелых, непереносимых для нас его эмоций, мы идем покупаем ему мороженое. Мы откупаемся. По сути, родители учат этому детей с детства. Ты не получаешь ту настоящую радость от общения со мной, от моей любви, заботы или еще чего-то, да? Зато на выходных я тебя поведу в парк и куплю тебе шарик, вату, там еще игрушку. Родитель чувствует себя лучше, совесть его чиста, он купился, ребенок начинает постепенно, раз за разом понимать, когда я не получаю то, что мне на самом деле хочется, то, что нужно мне в душе по-настоящему, это надо заменить покупной вещью. Этому как раз и подвержены женщины, которые в силу воспитания или своих тяжелых или жизненных ситуаций, которые отказались от какой-то именно уникальной собственной личности. И это понять, чтобы нужен тоже определенный подход, определенное время и готовность. Есть такое банальное упражнение, а вы спросите себя, что вы хотите. Для этого надо дать выбор. Вы подходите к столу, вы собираетесь выпить чай. И пусть там будет 6 одинаковых чашек даже из сервиза. Но спросите себя, из какой чашки я хочу сегодня пить чай. Пусть они будут все одинаковые, но какая-то из них будет вам чем-то ближе, чем-то более притягательно. Пусть лежит конфетница, и там будет много одинаковых конфет. Но спросите себя, а какую я хочу? Не слепо засовывать руку в конфетницу и бездумно съедать. Спрашивайте себя, пусть у вас снова родится, если хотите, это нейронная связь, понимании в вашем мозге, что я могу себя спросить, что я хочу, и оказывается, я имею право себе этот ответ дать. С этого все и начинается.